Джейсон был спасателем животных, работал в заповеднике недалеко от пустыни Аризоны. За более чем 10 лет он спас сотни диких животных, но никто и представить себе не мог, что одно из них вернется, чтобы найти его. В тот день Джейсон был на патрулировании в одиночку. Среди сухих лугов и потрескавшейся земли под палящим солнцем он вдруг увидел крошечного щенка, стоявшего посреди дороги. Что было странно, так это то, что пес стоял на задних лапах, сложив передние вместе, как будто умолял о чем-то. Джейсон немедленно остановил свой автомобиль. Щенок не выказал ни малейшего страха. Его полные слез глаза смотрели прямо на него, и он тихонько заскулил. Затем Джейсон заметил знакомый шрам у него на лапе. Это была та самая бездомная собака, которую он спас 3 месяца назад, когда она была тяжело ранена, и мать принесла ее в центр спасения. Теперь она вернулась одна, молча стояла посреди пустыни, словно умоляя его последовать за ней. Джейсон открыл дверцу машины и, ни секунды не колеблясь, последовал за щенком. Под палящим солнцем пустыни 2 фигуры, мужчина и собака, бесшумно двигались по сухой траве. Щенок шел медленно, но решительно, время от времени оглядываясь, чтобы убедиться, что Джейсон все еще позади. Через несколько сотен метров он остановился. От того, что Джейсон увидел, у него защемило сердце. На земле лежала собака-самка, ее лапа была крепко зажата в большом стальном капкане, а сухая земля под ней была залита кровью. Щенок бросился к ней, отчаянно заскулил, а затем повернулся и посмотрел на Джейсона. Его глаза ничего не выражали, но в них была мольба. Джейсон осторожно шагнул вперед, говоря мягким, успокаивающим голосом. Собака-мать тяжело дышала, но, услышав его голос, постепенно начала расслабляться. Джейсон опустился на колени, чтобы осмотреть ловушку, большой охотничий капкан, какими пользуются только браконьеры. К счастью, рана была не слишком глубокой, но причиняла сильную боль. Джейсон понял, что щенок пришел не для того, чтобы поблагодарить его. Он пришел, чтобы еще раз попросить о помощи. Джейсон опустился на колени рядом с собакой-матерью, быстро осмотрев рану. Капкан был тяжелым и глубоко вошел в мягкие ткани, но, к счастью, не задел кости. Нельзя было терять ни минуты. Собрав все свои силы, он голыми руками разжал металлические челюсти, раздвигая их и тихо шепча, чтобы успокоить дрожащее животное, корчащееся от боли. Когда капкан наконец открылся, собака-мать издала резкий крик агонии, и из раны хлынуло еще больше крови. Щенок немедленно прижался к ней головой, словно пытаясь утешить. Джейсон бросился к своей машине, схватил аптечку первой помощи и помчался обратно. Не колеблясь, он вытер кровь, обработал рану антисептиком и аккуратно перевязал раненую ногу. Каждое движение было быстрым, но в то же время нежным. Несмотря на все это, щенок не сводил с него глаз, как будто понимал каждое действие, каждый вздох человека, который однажды спас ему жизнь. Джейсон затянул последнюю полоску бинта и тихо вздохнул с облегчением. Он только что вернул шанс на жизнь не только собаке-матери, но и маленькой молчаливой семье, борющейся за выживание в самом сердце пустыни. Джейсон присел на корточки, наблюдая за матерью и ее щенком, лежащими рядом. Дыхание матери собаки выровнялось, а напряжение в ее глазах смягчилось. Щенок уткнулся головой в ее шею, глаза его сияли, как будто он наконец-то сделал единственное, что могло сделать крошечное существо. Нашел человека, который когда-то дал ему жизнь. После минутного отдыха собака-мать слегка пошевелилась. Ее лапа, обмотанная белыми бинтами, выделялась на фоне опаленной серой шерсти сына. Она медленно поднялась на ноги, прихрамывая, но твердо держась на ногах.
Щенок радостно закружился вокруг нее, время от времени поглядывая на Джейсона, словно приглашая его присоединиться. Джейсон встал и улыбнулся, но не последовал за ним. Частью его работы было спасать животных, а другой — позволить им вернуться в дикую природу. Собака-мать обернулась, чтобы посмотреть на него в последний раз. Этот взгляд не нуждался в словах. Она едва заметно кивнула, а затем медленно направилась со своим щенком в низкие заросли, и их силуэты постепенно растворились в золотистом оттенке сухой травы. Джейсон долго стоял в тишине, чувствуя нечто более глубокое, чем слова. Не каждый акт благодарности требует благодарности от вас. Иногда взгляда, прикосновения или просто возвращение маленького существа бывает более чем достаточно. Джейсон собрал свое снаряжение, положил стальной капкан в багажник и отправился в отряд рейнджеров. Перед отъездом он в последний раз взглянул в ту сторону, где исчезли мать и ее щенок. Этот момент глубоко врезался ему в память, но не из-за опасности или волнения, а из-за глубокой связи между человеком и дикой природой. Вернувшись в спасательный центр, Джейсон рассказал всю историю своим коллегам. Сначала они подумали, что это просто совпадение, пока не услышали, как щенок вернулся, встав на задние лапы, словно умоляя, и как собака-мать посмотрела на него, когда ее освободили. С того дня история распространилась по всему приюту. Посетители часто просили Джейсона рассказать об этом, и он всегда рассказывал с нежной улыбкой. В этом не было ни приукрашивания, ни театральности, только тихие прекрасные воспоминания о человеке и двух хрупких жизнях. Он часто говорил, что однажды я не только спас их, но и они меня кое-чему научили. Эта невысказанная любовь все еще может изменить мир. Со временем эта история стала тихой легендой на этой огромной земле, вдохновляя бесчисленное множество людей своим посланием о сострадании, жизни и доверии, которое не нуждается в словах.